В Николаевском зоопарке есть очень интересный павильон. Официального названия у него, так понял, нет. На карте зоопарка он обозначен вот этой вот точкой справа. А в эти зоопарки повернуть прямо направо. Ну, местный служитель, вот этот дядька сказал, называется он павильон тропических животных. Ну, не знаю, правда это или нет. Вот он как бы такой в одну сторону тупиковый коридорчик и в другой. Чем интересен этот павильон? Здесь с левой стороны змеи, жабы, ящерицы всякие, ну а с правой стороны царство обезьян. Так как это дело было зимой, то все были в зимних павильонах, поэтому можно было их рассмотреть. Летом, кстати, было, помню, как-то летом проблематично, потому что с другой стороны находятся открытые летние вольеры, и обезьяны все там в уголке сидят. Очень понравилась мне семейка шимпанзе. Самые наши близкие родственники, но почему-то не грустили, скучновато им тут было. Но внешность у них, взгляд, по крайней мере, был человекоподобный. В следующей клетке находится семейство мартышек. Думаю, все их узнали. Эти, как-то у них там лемурообразные обезьяны, что-то типа такое, но, к сожалению, не биолог, не помню, как они называются. Вообще обезьян там, ну, наверное, видов 20, некоторые на слуху, а некоторые тяжело запомнить. Ну, есть такая большая черепаха, да, старенькая, наверное, лет 300 уже. Мне больше всего понравились, опять же, к сожалению, не помню название этих обезьян, но мне такое чувство, что, вот, по крайней мере, та, которая крутится, кофеина опила, потому что энергия с нее так и шла во все стороны, прыгала, бегала по всей клетке и даже не уставала. Ну, с другой стороны, понятно, физкультурой надо заниматься для того, чтобы поддерживать свое тело в форме. Но вот эта обезьяна, по-моему, очень физически активная. Ну, классическая процедура, помогает искать вшей у себя шерсти. Есть, также нашел такого симпатичного удава. Некоторые змеи лежат без движения, а некоторые очень даже шевелятся. Есть, кстати, крокодилы, я только одну фотку сделал, но крокодил какой-то непонятный. То ли он живой, то ли он мертвый. Ну, в одной такой позе замер. Ну, вот такой вот небольшой экскурс в павильон тропических животных Николаевский зоопарк.